반갑습니다. Я так рад встрече. 그런가요? А вы? 베들레헴 교회에 제가 많이 왔었어요. Я много раз приходил в эту церковь Вифлеема, 이렇게 예배 드리는 것은 처음인 것 같습니다. но, кажется, впервые на богослужении. 먼저 여러분하고 저하고 먼저 한번 인사를 했으면 좋겠어요. Воскресный имеется в виду. Было бы хорошо друг друга поприветствовать. 정말 사랑하는 마음으로 Действительно, с любовью в сердце. 샬롬. Шалом. 서로 한번 이렇게 인사해. Давайте друг друга поприветствуем этим словом. 찬양하는 모습, Я видел, как вы прославляете, 또 기도하는 모습, молитесь. 그리고 어린 아이들이 함께 와서 예배드리는 모습. Я вижу, как дети маленькие вместе с вами, придя сюда, поклоняются. 하나님께서 어떤 생각을 하실까? И я подумал, как это на сердце у Бога. 하나님 참 기뻐하시고, Наверное, ему так радостно. 야, 내가 참 행복하구나 그러실 것 같아요. Мне кажется, он чувствует себя счастливым. 우리 슬라바 목사님하고는 저하고는 친구예요, 친구. Мы с пастором Славой друзья. 그래서 이제 목사님이 저에게 이제 그 설교를 부탁하셨어요. И поэтому пастор Слава попросил меня прочитать в его отсутствие проповедь. 너무 감사했어요. Я был так благодарен. 그냥 하나님께 감사하고 싶었어요. Мне хотелось поблагодарить Бога. 여러분도 그런가요? А у вас тоже такое 오늘 желание? 예배할 수 있는 것이 정말 하나님께 감사한가요? Вы действительно благодарны за то, что можете принести ему поклонение сегодня? 그러면은 그렇게 우리의 마음을 한번 하나님께 표현했으면 좋겠어요. Было бы хорошо сейчас вот это свое желание сердца выразить пред 제가 뭘 Богом. 자꾸만 시켜서 미안합니다. Я, конечно, извиняюсь, что все время что-то прошу вас сделать, 하나님 참 감사합니다. но хотелось бы, чтобы каждый из нас 나로 сказал: 하여금 하나님을 예배할 수 있는 사람으로 만들어 주셔서 감사합니다. спасибо тебе, Боже, за то, что ты сделал из меня поклонника своего. 그만큼 우리 그냥 이렇게 박수로 함께 하나님께 영광을 Хотя 드렸으면 бы 좋겠어요. аплодисментами, с таким сердцем. 하나님 Давайте 감사합니다. поблагодарим Бога. 어느 교회에 이렇게 초청을 받으면 Когда тебя приглашают в какую-то церковь, 나중에 다시 초청을 받을 수도 있고 может это повториться, 다시 초청을 받지 못할 수도 а 있습니다. может быть и нет. 그런데 다시 초청 받을 수 있는 조건 중에 하나가 뭐냐면 И какое условие способствует тому, чтобы тебя еще раз пригласили? 빨리 끝내라. Надо быстрее заканчивать. 너무 길면 Когда сильно долго, 안 부른다. больше не позовут. 노력하겠습니다. Я буду стараться. 오늘 이 마태복음 11장 28절 말씀은 너무나 유명한 말씀이에요. Сегодняшнее слово, 11 глава, 28 по 30 стих из книги Матфея, 우리가 очень 참 좋아하는 말씀이죠. известное и одновременно любимое мной. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. 이 말씀 믿습니까? Верите ли вы в это слово? 자, 그럼 생각해 보세요. Тогда подумаем. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 와라. Придите ко мне все труждающиеся и 그러면 내가 обремененные, 너희를 쉬게 해줄 и 것이다. я успокою вас. 어떤 사람은 거기다가 막 편히 쉬게 해주리라 뭐 이렇게 막 해석하는 사람도 있어요. Есть люди, которые толкуют это слово, что вы будете в комфорте, 없는 наслаждаться 말인데. покоем. Там ничего такого не сказано. 그럼 그 다음에 어떤 말이 나와야 돼요? Но тогда что следом должно было бы следовать, идти? 그 다음에 쉬게 해준다 그랬어요. Он же сказал, что успокоит нас. 무거운 짐 지고 가는 자들아 Вот все те, которые тяжелые 내게로 груз 오면 несут, 내가 너희들 쉬게 해줄게. приходите ко мне, и я дам 그러면 вам 그 다음에는 успокоение. 어떤 말씀이 나와야 맞습니까? Как вы думаете, что следовало бы логично следом поставить? 나에게 까마스가 있어. У меня есть КамАЗ.
야, 니들은 짐 다 실어. Все туда бросайте свою поклажу. 너는 그냥 룰러랄라 하고 춤을 추면서 따라와. А вы просто следом с песнями и плясками следуйте за этим командам. 그런 말씀이 나와야 할 것 같은데, Кажется, последует следом вот такое слово. 근데 그런 말씀이 안 나와요. Но там не идет такое слово. 뭘 배우래? Сказано научитесь. 그렇죠. 오늘 말씀 보니까 Вот посмотрите сегодняшнее слово. 뭘 또 매래? Опять что-то нужно взять. 그렇게 써 있더라고요. Так там написано. 나의 멍에를 메고 내게 배우라 그랬어요. Сказано, возьмите иго мое и научитесь от меня. 그 짐들을 다 벗어놓고 편안하게 갈 줄 알았는데 Я-то думал, что приду к нему, сброшу на него весь свой груз и пойду на 뭔가 пенсию. 매래 더. А он говорит, что-то еще нужно взять. 그리고 배우래요. И еще и научиться. 그러니까 우리가 성경을 잘 봐야 돼요. Поэтому нам нужно хорошо, внимательно изучать Слово. 그러니까 여기서 말하는 수고하고 무거운 짐이라는 것은 어떤 죄에 대한 문제가 아니구나. И мы тогда понимаем, что вот это вот бремя, оно не говорит нам о грехе. 죄쯤은 예수님께서 져주셨어요. 십자가에서. Да, действительно, бремя греха Иисус понес на кресте. 근데 여기서 말하는 수고하고 무거운 짐이라는 것은 Но здесь 우리가 살아가면서 짊어져야 하는 그런 인생의 짐들을 말씀하고 있는 거예요. идет речь о бремени, которое мы несем в своей жизни. 혹시 우리 남자분들 중에서 군대 다녀오신 분 계세요? Пожалуйста, из присутствующих мужчин кто-то был в армии? 다녀오셨어요. 우리 라틱 전남. Да, очень хорошо. 그러면 이렇게 뒤에 군장을 매봤죠. 뒤에 매는 Вы 거. пробовали нести на себе бремя, то есть рюкзак? 그러면은 그 짐을 어깨에 매는 그 이제 짐을 쌀 때 무거운 것이 밑에 들어갑니까? 위에 들어갑니까? Скажите, пожалуйста, когда вы собираете рюкзак, вы тяжелые предметы кладете вниз или вверх? 잘 생각해요. 너무 오래돼서 기억이 안 날 수도 있어요. Да, вы хорошо, пожалуйста, внимательно подумайте, потому что это давно дело было, наверное, не помните. 가벼운 것은 밑으로 가야 돼요. Оказывается, то, что легкое, оно должно внизу. 그래서 이불이나 모포 덮고 이게 가장 가벼운 게 밑에 내려가 Поэтому 있고 нечто объемное, как одеяло, но легкое мы кладем 무거운 вниз. 게 어깨 쪽으로 위 쪽으로 올라와야 돼요. А более тяжелые предметы ближе к плечам. 만약에 밑에 무거운 것이 있다면 Если у вас 어떻게 걸어가? 이렇게 걸어가야 самые 되는 거예요. тяжелые предметы должно быть вот так. 그런데 어깨에 무거운 것이 있으면 얼마든지 걸어갈 수 Но 있어요. если у вас они повыше на уровне плечей, вы можете долго идти. 제가 오래전에 Я вот, знаете, давно уже 따스닥 시장을 왔어요. пришел на Тастак, на базар. 제가 살고 있는 집은 타슈켄스카야 소피아에 있어요. А живу я в районе Ташкентской Софьи. 거기 교회가 있어요. Там у нас церковь. 거기서 20년 사역하고 지금은 우리 메스니 파스터에게 다 넘겨줬습니다. Там я служил 20 лет, и сейчас передал уже служить местному пастору там. 저희는 그때 매주마다 막 200명분 밥을 했어요. Вы знаете, в то время, когда я служил в местной церкви, мы где-то 200 человек каждое воскресенье. 근데 시장을 보러 이제 따스하게 왔어요. И для того, чтобы сделать закуп, нужно было пойти на 겨울이었어요. на Тастак. Это дело было зимой. 집사람이 뭐 조금만 사면 된다 그랬거든요. И моя супруга, она говорит, надо немножко что-то купить. 그래서 갔는데 여자분들은 항상 보면 좀 그렇지 않은 것 같아요. Но вы же знаете этих женщин. 이것도 사야 되고 이것도 И вот 사야 это 되고 надо купить. 까르토시카도 사야 되고 И картошку. 룩도 사야 되고 그러다가 점점 많아진 거예요. И вот потихонечку тяжелеет рюкзак. 그래서 제가 그 겨울이었는데 Вернее, 장갑도 안 끼고 зимой я без перчаток. 이게 양쪽에 삔나짜치 킬로그램 들고 그리고 이제 집에까지 걸어가는 거예요. Килограмм в каждой руке нужно идти куда? Домой. 그 바켓에 이렇게 들었어요. Я это 너무 в 무거웠어요. пакет сложил, и было так тяжело. 손은 너무 시려웠고 너무 А 무거웠어요. еще руки мерзнут, мне холодно. 집에 가다가 내려놓고 너무 아팠어요. Идешь, 손이 опускаешь 너무 ручки, 아팠어요. потрешь, потом берешь, опять идешь.
그래서 또 들고 또 가다가 또 Опять 쉬고 идти по 또 геле, 쉬고 опять ставишь, идешь, и, ну, отдыхаешь и дальше идешь. 걸어서 15분이면 갈 수 있는 길이 너무 힘들게 갔어요. Вообще за 15 минут теоретически до дома можно дойти, но это был такой тяжелый путь. 그러다가 얼마 있다가 또 시장을 가야 А 된다는 потом 거예요. наступает вновь время, когда 그래서 нужно 제가 закуп делать. 어깨에 매는 가방을 큰 걸 하나 딱 짊어졌어요. И вот я взял такой побольше рюкзак и на плечи. 그래서 뭘 사면 싫어. И говорит, вот когда что-то покупает, 싫어. поворачивай спиной, 다 давай, 싫어. бросай сюда, все бросай сюда. 30kg, 40kg 30, 40, давай, все. 싫어. Давай, загружай. 딱 끼고 И на спину. 얼마든지 걸어갈 수 있었어요. И с таким уже рюкзаком можно сколько угодно пройти. 오늘 말씀하고 살짝 여러분들 스스로 한번 생각해 보시기 И вы вот 바랍니다. так вот попробуйте связать сегодняшним словом немножко. 30절 말씀 보니까 이런 말씀이 있어요. 30 стих говорит, 예수님께서 하신 말씀인데 это говорит Иисус. 내 멍에는 쉽고 내 짐은 가볍다라고 말씀하셨어요. Мое иго благо, и мое бремя легко. 여러분 동의할 수 있습니까? Вы можете согласиться с этим? 아멘. 아멘. 예수님의 멍에가 뭐죠? А что есть иго Иисуса? 예수님의 멍에가 뭐죠? Иго Иисуса это что такое? 예수님의 멍에는 이 십자가예요. Это крест Иисуса. 십자가에서 이제 십자가를 향해 가는 것이고 십자가에서 죽는 것이 예수님의 멍에예요. То есть иго Иисуса это идти на крест и умереть там. 그것이 쉽대요. И он говорит, что это легко. 그것이 가볍대요. Говорит, это легко. 십자가에서 죽는 것이 쉽고 가볍대요. Умереть на кресте это легко. 동의할 수 있어요? Вы можете с этим согласиться? 아멘. 어떤 사람은 아니야. Прям нет. 어떤 사람은 믿음으로 아멘. С верой говорит аминь. 예수님도 얼마나 괴로웠으면 Насколько Иисусу было мучительно, 그 십자가 지시기 전에 겟세마네 동산에서 간절히 기도하셨어요. что перед тем, как взять крест, он в Гефсиманском саду 땀방울이 핏방울이 되도록 그렇게 기도하셨어요. искренне и страстно молился до 그러면서 такой степени, что его капли пота 아버지, в кровь. 아버지, Отец, 할 수 있으면 если только можно, 이 잔을 좀, 이 멍에를, 이 잔을 내게서 좀 안지게 해주세요. чашу 그렇게 эту мимо 기도하셨어요. пронеси. Дай мне не испытать эту чашу. 그 멍에가 쉬울까요? Так ли легко было это время? 그 멍에가 가벼웠을까요? Это иго. Было ли это действительно просто и легко? 그런데 예수님은 쉽고 가볍다라고 Но 말씀하셨어요. Иисус говорит, что иго мое благо и бремя мое легко. 그러니까 우리는 그 짐 자체에 문제가 있는 것이 아니라 Поэтому вопрос и проблема не в самом 그 бремени, 짐을 지는 자세가 더 중요한 거예요. а в том отношении, с которым вы, или позиции, с которой вы его несете. 그런데 예수님이 또 뭐라고 말씀하신다면 Еще что говорит Иисус? 나는 마음이 온유하고 겸손하다 이렇게 Он 말씀하셨어요. говорит, я кроток и смирен сердцем. 예수님의 마음이죠. Это сердце Иисуса. 그래서 그 멍에가 십자가에서 죽어야 하는 그 멍에가 쉽고 가볍다라고 말씀하셨어요. Именно поэтому он говорит, что мое иго благо и бремя мое 나는 легко. 마음이 온유하고 겸손하다. Почему? Потому что я кроток и смирен сердцем. 이렇게 좀 생각해 볼 수 있는 거예요. Мы можем вот так подумать, 나는 그거 억울해하지 않아. что мне недосадно, 나 억울하지 않아. и я не обижен. 여러분들이 살아가면서 하루하루 살아가면서 그 가장 괴롭히는 짐들이 많이 있죠. В вашем ежедневном пути есть много того, что вас мучает, правда? 그런데 누구든지 다 지어야 하는 짐 중에 하나가 뭐냐면 억울한 거예요. Но любой должен нести бремя, которое называется обида или досада.
여러분 혹시 나 억울한 일 없었어? 그런 분 계신가요? Среди нас есть те, которые ни разу не досадовали или не обижались. 누구든지 다 억울한 일을 당해요. У любого в жизни были такие случаи, когда было обидно. 너무나 많아요. Так много. 여러분 왜 억울해하는지 아세요? Знаете, дорогие мои, когда нам обидно? 아, 너무 억울해. До такой степени прям 왜 억울해하는지 알아요? невыносимо. Знаете, 왜냐면 почему? 아, 내가 당하지 않을 일인데 내가 당했어. 그러니까 억울한 거야. Этого не должно было со мной случиться, но случилось. Я 아, заслужила. 이건 내가 당할 일이 아니었는데. Это не вообще не про меня. 어떤 데는 바자를 가갖고서는 500땡짜리인데 1000땡이 되고 하면 아우 억울해. Иногда пойдешь на базар, это стоит 500 тенге, а тебе продают его за 1000. Знаете, как досадно? 그것도 억울해. И это тоже обидно. 그런데요, 마태복음 16장 24절에 보니까 이런 말씀이 있어요. Но в Евангелии от 마태복음 Матфея, 16장 16 главе, 24절. 24 стихе. 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따를 것이니라 이렇게 말씀하셨어요. Слово говорит: если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мной. 예수님의 제자가 되려면, Чтобы стать учеником 예수님을 따르는 Иисуса, 자가 되려면 чтобы стать его последователем, 자기를 부인하래. он говорит, нужно отвергнуться себя. 참 어려운 일이죠. И это очень трудно. 자기를 부인한다는 것. Отвергнуться себя. 조금 더 이렇게 원색적으로 표현한다면 자기가 죽는 거죠. Если более крайним образом выразить эту мысль, нужно умереть. 내가 죽는 거예요. Мое «я» умирает. 그게 내 자신을 부인하는 거예요. Это значит отвергнуться себя. 근데 우리는 사람은 그렇지 않아요. Но ведь люди не такие. 누구든지 살려고 하죠. Все хотят жить. 자기를 자꾸만 살리려고 하고 자기가 살아야 하고 Оживить свое «я». 나라는 이 에고라는 것을 지키려고 하는 Они 것이죠. хотят сохранить свое эго. 근데 예수님의 제자가 되려면 그 에고를 죽여야 된다. Но чтобы стать учеником Иисуса, нужно убить эго. 어떤 사람들은 막 체면이 깎이는 일도 있고 Бывает, что кто-то претерпевает какой-то 명예를 잃어버리기도 그런 일을 당하기도 теряет 해요. свою честь. 그럼 그것 때문에 괴로워해. И из-за этого 너무 так сильно 힘들어하다가 сокрушается и очень тяжело 막 переносит это. 너무나 막 극단적인 생각까지 하고 행동도 하는 것들을 볼 수 И 있어요. даже до крайности доходит в мыслях и в действиях. 성경은요, 하나님의 말씀은 우리가 예수님을 따르고 그리스도인이 된다고 해서 편안한 길을 결코 약속한 적이 없어요. Слово Божье никогда не обещает, если ты станешь христианином, тебя будет ожидать удобный путь, комфорт. 제자들을 보세요. Посмотрите на учеников, 제자들이 어떻게 살았는지를 보세요. как они жили. 편하게 살았습니까? В комфорте? 아니요. Нет. 하나같이 고난당하고 핍박당하고 순교당하고 죽었어요. Все как один были гонимы, все как один закончили мученической смертью. 그래서 예수 믿는다고 우리에게 편안한 삶을 우리에게 주시는 게 아니에요. И поэтому Иисус не дал нам такой комфорт. 오히려 고통받고 Наоборот, страдаем. 환난이 있고 У нас есть гонение. 핍박이 있다는 거예요. Гонение. 왜? Почему? 왜 그런 환난과 핍박과 고난이 있을 수밖에 없느냐? Почему это должно преследовать нас? 그건 복음을 위해서, Ради благой 하나님 вести. 나라를 위해서. Ради Царствия Божьего. 아멘. Аминь. 예수님께서 처음 이제 그 복음을 전하실 때, 그 산상에서 말씀을 전하실 때에 В начале своего
евангельского проповедования Иисус прочитал Нагорную проповедь. 의를 위하여 핍박을 받는 자는 복이 있다 이렇게 Он 말씀하셨어요. сказал, что блаженны гонимые, изгнанные за правду, 천국이 그들의 것이다. потому что их Царствие Божие 그렇게 말씀하셨어요. небесное. Он так сказал. 나를 인해서 욕먹고 핍박당하고 거짓으로 너희가 거스림을 당하고 악한 말을 들을 때 너희에게 복이 있다 이렇게 И 말씀하셨어요. сказал, что блаженны вы, когда будут вас за имя Мое гнать и ругать, и злословить. 그리고 너희의 상이 크다 이렇게 말씀하셨어요. Велика награда ваша. 우린 생각하기에 А мы как думаем? 예수 잘 믿으면 Если я буду хорошо верить в Иисуса, 그리스도인으로 살면 если я буду жить порядочным христианином, 억울한 일 당하지 않을 거야 меня не будут преследовать обиды, 라고 생각한다면 잘못 생각하는 거예요. и это заблуждение. 가만히 생각해 보십시다. Давайте внимательно подумаем. 세상에서 가장 억울한 분이 누굴까? Кому в этом мире было досаднее и обиднее всех? 누가 제일 억울해요? Кто незаслуженно пострадал? 전 아무리 생각해도 Как бы я ни думал, 예수님만큼 억울하신 분이 없을 것 같아요. нету никого, кому было бы должно обиднее быть, чем Иисус. 세상에서 가장 큰 억울함을 당한 분이 바로 예수님이에요. Это тот, который самое большое незаслуженное наказание понес в этом мире. 동의하십니까? Иисус. Вы согласны? 그런데 우리는 그 예수님을 믿는다 그래요. А мы говорим, что мы верим в этого 그 Иисуса. 예수님을 따른다 그래요. И говорим, что следуем за Ним. 그러면서도 한쪽에 그렇기 때문에 난 억울한 일 당하지 않을 거야 라고 생각한다면 이게 앞뒤가 맞지 않는 Но 말이에요. если при всем при этом мы говорим, ой, со мной ничего не случится, никаких досадных и обидных дел со мной не приключится, то не клеится как-то, да, начало с концом. 예수님 믿습니다. Я верю в Иисуса. 예수님은 나의 모든 것입니다. Иисус все 내가 그 예수님 따라가겠습니다. и я последую за Ним. 그러면서도 그렇기 때문에 억울한 일 당하지 않을 것입니다. 이건 말이 안 되는 거예요. И если мы надеемся, что нас никакие горести, обиды и досады не будут преследовать, то это что-то... 그 예수님이 제일 억울한 일을 당하신 분인데. Ведь мы следуем за тем, кто больше всего, обиднее всего понес наказание. 여러분 억울한 일을 당할 때 어떤 모습인가요? Как это выглядит, когда вас что-то обидное постигает? 여러분 목사가 되면은 억울한 일을 좀 덜 당할까요? Как вы думаете, когда станешь пастором, не будет обидных и досадных дел? 저도 참 억울한 일을 많이 당했어요. Вы знаете, у меня тоже было много такого обидного и досадного. 근데 억울할 때 여러분 어떻게 반응합니까? Но когда вам приходят такие 내가 막 трудности, как 억울한 вы 일을 реагируете? Да, начинается. 여기에 막 힘줄이 Жилы, да, напрягаются на шее прямо, все напрягается. 눈에서 막 광선이 나오고 Прямо искры из глаз летят. 입에선 칼이 나오고 Да, изо рта ножи, кинжалы такие острые летят. 예수님 그렇게 하셨나요? А Иисус так сделал? Делал ли Иисус так? 예수님을 따르시나요? В этом случае вы следуете за Иисусом? 그래서 우리는 그 예수님의 십자가 앞에 날마다 엎드릴 수밖에 없는 거예요. Поэтому мы не можем не падать под крест Иисуса каждый день. 그리스도인이라는 것은 Христианин 모든 일에 형통하고 편안한 삶을 살아가는 사람이 아니라 это не тот человек, у которого вся дорожка, знаете, скатертью. 어떤 Никаких 일과 досадок. 어떠한 사건을 만나든 마음의 평화를 잃지 않는 사람이 그리스도입니다. Христианин – это тот, который, несмотря на все, что с ним приключается в пути, он не теряет мира и покоя в сердце. 믿으시나요? Верите в это? 참 어렵죠, 그게. И это очень сложно. 그렇게 될 수 있는 게 참 어려워요.
достигнуть такой степени, такого состояния. 잠언서 4장 23절에 보니까 이런 말씀이 있어요. Притчи. 잠언서 4장 23절에 보니까 Притчи. 모든 지킬 만한 것 중에 더욱 네 마음을 지키라. 생명의 근원이 이에서 남이냐. 이렇게 말씀하고 В 있어요. притчах сказано: более всего хранимого храни сердце свое, ибо из него источники жизни. 아멘. 우리는 인생을 살아가는 한 우리에게는 지어야 할 짐이 있어요. Вы знаете, пока мы идем по этому жизненному пути, мы должны нести некое бремя. 우리는 그냥 그 힘들게 아프게 그렇게 지고 갈 건지 그리고 살 건지 И выбор за вами, будете ли вы вот так вот тяжело его, волоча ноги, нести. 똑같은 짐인데 Он ведь один и тот же, это бремя. 어깨에 지면 편안하고 Или вы его на плечики возьмете и будете идти, знаете, так легко и удобно и свободно. 그 짐을 지는 마음, 그 마음 속에 주님의 마음이 함께 할 때 Когда наше сердце вместе с Господом, 우리를 힘들게 하는 일이 너무 많아요. вы знаете, очень много тяжелых 억울한 일이 많아요. трудностей в нашей и досадных дел в нашей жизни. 손해보는 일도 많아요. Мы терпим ущерб, 우리가 인생길 가는데 수많은 어려운 일들을 만나요. бесчисленные проблемы и сложные дела. 그 가운데서 마음을 지키라는 거예요. Но во всем этом нужно сохранить 그 свое 마음이 сердце. 예수님의 마음이고 Это сердце Иисуса. 그리고 거기서 중요한 것은 온유하고 겸손한 마음이라는 거예요. Что важно, что это кроткое и смиренное сердце. 십자가 앞에 서면 그 주님의 마음을 알게 돼요. И когда ты предстаешь перед крестом, ты познаешь 너무너무 억울한, сердце 여러분 억울한 일 당할 때마다 Господа. Всякий раз, когда тебе досадно, 십자가 앞에 서시기 바랍니다. я желаю, встань перед крестом. 그분은 진짜 어려운 일을 당하신 분이에요. Потому что Он действительно по-настоящему тяжелые дела 주님 나 너무 억울해요. 그럴 수 있어요. вынес. 그럼 예수님 뭐라 그래요? И когда ты перед Ним, Господи, мне так досадно и обидно, 그렇구나. Он говорит: да, 그래 내가 안다. я знаю. 사도 바울은 그래서 이렇게 표현한다는 것을 Апостол Павел так выразил эту мысль, 나는 날마다 죽노라 이렇게 표현합니다. что я ежедневно умираю. 때에 따라서 제가 목사인데 예, Вот я, например, пастор. 우리 같이 예배했던 한 사람이 저를 쫓아왔어요. И на богослужении один человек меня преследовал. 화가 나서 쫓아왔어요. Он прибежал ко мне, был очень зол. 파스터, Пастор, 당신 나쁜 사람이요. вы очень плохой человек. 그래서 제가 И я сказал: да, 제가 정말 나쁜 사람이고 я действительно плохой человек. 저를 잘 몰라서 그런데 Вы еще меня до конца не 저는 знаете. 당신이 생각하는 것보다 훨씬 더 나쁜 Я 사람이에요. гораздо хуже, чем вы думаете. 마음의 평안을 잃지 않아요. Не теряйте мир в сердце. 정말 예수님 믿습니까? Вы действительно верите в Иисуса? 정말 예수님 따라가고 싶습니까? Вы действительно хотите следовать за Ним? 예수님 마음으로 그 온유하고 겸손한 마음, Иисуса смиренным и 그리고 кротким сердцем, 십자가에서 주시는 그 은혜와 사랑 с той любовью и благодатью, которая пролилась со 내 Христом. 마음속에 팍 심고 Вместите в себя все это, в свое сердце. 누가 팍 찌르면 И пусть вас колят и обижают. 시체가 움직이는 거 봤어? 그러면 돼요. Вы скажите себе: вы видели, чтобы труп как-то реагировал? 왜? 난 죽었으니까. Ну я ж умер. 할렐루야. Аминь. 어떠한 우리의 삶에는 많은 어려운 일들이 있어요. Итак, в нашей жизни неизбежны трудности. 그 가운데서 Но во всем этом 주님께서 주신 그 마음의 평안을 잃지 않고 주님의 제자로
진정한 그리스도인으로 살아갈 수 있기를 축원합니다. Я благословляю, чтобы вы, как настоящие ученики Иисуса, как добрые христиане, не теряя вот этого кроткого и смиренного сердца, в котором будет мир, шли по этому пути уверенно. 아멘. 아멘. 기도합시다. Помолимся. 하나님 고맙습니다. Боже, мы благодарим Тебя. 어둠 가운데 살아갈 수밖에 없었던 저희들, Мы, которые были обречены жить во тьме, 방황하며 지옥을 향해 살아가는 저희들이었지만 мы были те, которые блуждали, и конец нашего пути был ад. 우리 인생 가운데 말씀으로 생명으로 빛으로 찾아주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, что Словом Своим Ты осветил наши жизни. 오늘 우리에게 말씀해 주셔서 감사합니다. Мы благодарим, что и сегодня Ты сказал нам это Слово. 예수님을 믿고 예수님을 따르는 제자의 삶을 살아가기를 원합니다. Мы желаем верить в Иисуса и жить жизнью учеников, которые будут следовать за Господом. 인생길 가운데 만나는 어떠한 일을 만나든지 И любое обстоятельство, с которым мы встретимся в жизни, 오늘 우리에게 주신 말씀처럼 помоги нам, как в Слове, которое Ты сказал нам сегодня. 주님께서 주신 그 마음의 평안을 빼앗기지 않도록 성령께서 힘 주시고 능력을 더하여 주시옵소서. С Духом Святым не терять мира в своем сердце. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса молились. 아멘. Аминь.